Здравствуйте, меня зовут Владимир, сеть магазинов «Про Камины». Мы находимся на Домостроительной, недалеко от метро Парнас, где расположен один из наших магазинов. Пройдемте. Сразу на входе вы видите стальные печи-камины. Далее находится барбекюшная зона, тандыры и аксессуары для них. Здесь находятся места менеджеров. Здесь и Сергей у нас сегодня выходной, мое рабочее место, и дальше в глубине зала Игорь. Напротив находится зал, в котором вы видите каминные топки. Дальше у нас идет зона с чугунными печами-каминами. Стальные печи-камины представлены здесь же. Чуть в глубине зала находится зона печей для бани и аксессуары для них. Рядышком с магазином находится склад, на котором представлены все эти товары в заводской упаковке. Ждем.